Сережи стенда по фрезеровке торцов. Ровно. Фрезер зажат в тиски с одной посадки вместе с трубой. Посмотрите, вот так, так, а так. Здесь нанесена риска. Риска нанесена расстояние, на которое необходимо от кромки фрезеровать отверстие. Сейчас одеваем, ставим, покажем, как это делается. С той стороны установлен подпор, чтобы горизонтальная плоскость была обеспечена. Берем доску, убираем фрезер, выставляем точно по кромке, по риске. Чтобы не произошло смещение в процессе фрезеровки, ставим струбцину. Одну. И вторую. Это уже просто на всякий случай. Ставим отверстие, как вы видите, по центру, и расстояние от края, которое я задавал, 35 мм.